Всем здравствуйте! Выехал на смену, у меня пока только матные слова в голове. Выехал на смену работать. Вчера работала моя бывшая женушка на этом автомобиле. Что-то там она записала уже какой-то ролик. Я, соответственно, могу сказать, что да, я ей помог. Собственно, я дал ей человека, который мне монтирует видео, чтобы она там долго не искала. Все равно у нее ни хрена не выйдет. Я больше чем уверен, этих каналов открывается каждый день миллиардами и топится через 3 дня. Это все как бы... все нам известно. Но я, соответственно, обещал помочь. Я помогаю, чем могу. Посмотрите, пожалуйста, ее ролики. Ссылка на канал ее будет в описании внизу. Вот сейчас она мне шлет кучу сообщений с извинениями. Почему? Потому что эта жена моя бывшая взяла у меня документы на автомобиль из рюкзака, а положить их туда обратно забыла. Тачку не заправила. Всю мелочь, которая была у меня в машине на сдачу приготовленная, куда-то делась. Не знаю куда, на кофе она себе покупала или куда, чего, не знаю. Я даже ролик не смотрел ее, который она там записала, потому что и уже выложила. Потому что я понимаю, что это все как бы, игра в бирюльки. Что серьезно она к этому отнестись не сможет. Но, опять же, ссылка в описании. Зайдите, посмотрите, дайте свою оценку. Поддержите ее как можете. Может быть, действительно, ей этот полтос, который она, возможно, просто очень... маловероятно, но возможно выиграет, хоть прибавит ей, не знаю, там, ладно, чего в магазине не купишь, того не купишь, пускай себя порадует чем-нибудь, не знаю, там. Заходите на ее канал, ссылка в описании. Значит, забыла эта курица мне вернуть документы. Я проехал полгорода, смотрю, а документов и нет. Хорошо, меня никто не остановил. Еду обратно домой, матерюсь. Вообще очень жестко, но не буду в эфир это выдавать. Но когда приеду, шлепну по ее пухлому заду и скажу: соображать надо, когда документы обратно мужу в рюкзак не кладешь. Ладно, спокойно, спокойно, спокойно. А кто думал, что будет все идеально? Это ж баба за рулем, еще и в такси. Я удивлен, что она вообще там какие-то поездки сделала. Ладно, ладно, спокойно, Женек, спокойно, спокойно, спокойно. Мне многие пишут мне в инсте, там, в ВКонтакте, типа, помогаю ли я бабками жене после развода. Но мы еще официально не развелись, мы подали на развод, да, поэтому мы называем себя бывшими супругами, но, собственно говоря, документы еще не подготовлены, готовятся, там же дается время на то, чтобы развестись. Не суть. Помогаю ли я бабками? Конечно, помогаю, я же не сука. Все понятно, я же понимал прекрасно, у меня 2 детей. Я должен, как минимум, в момент их зачатия должен был отдавать себе отчет, что может произойти все что угодно, это жизнь. У меня может быть 20 жен в жизни, а может 1. Всякое бывает, но поступать как гондон ни в коем случае нельзя, и вам, мужики, не рекомендую, как бы вы с своими женами не расстались. Откуда беру деньги на помощь жене? Да, я работаю с компанией FTC, и через 2 дня у меня вывод моего очередного депозита, на котором я очень неплохо заработаю. Ссылку на ребят, на компанию FTC, будет в описании. Дерзайте, у вас все получится, начать можно с очень небольших денег. Жена, если ты посмотришь это видео, я, конечно же, не буду тебя никак наказывать и меньше денег давать не буду тебе за то, что ты накосячила вот так с машиной. Документы не вернул, бензин не залила, мелочь куда-то пропала. Хорошо еще она в целости и сохранности, только птичка накакала там чуть-чуть, но я и вытер за тебя, ладно уж. Но в следующий раз я прямо буду жестко на это реагировать. Не знаю, правда, как, но буду жестко реагировать. Введу, сука, санкции какие-нибудь. Какие-нибудь санкции. Не знаю, правда, какие, но какие-нибудь введу. Поэтому... Но настрой, на самом деле, у меня шикарный. Сейчас я поставлю, заберу документы, поставлю точку к Анечке моей рыжей.
В прошлый раз я решил на эмоциях к ней не ехать, потому что я понимал, что я ее просто с нее живой сниму все рыжие волосы, просто вот намотаю на кулак, как бы, и решил, что этого не нужно делать. Я в процессе отказался от этой поездки, сказал, что потом пересечемся. Вот сейчас как бы я все вдохнул, обдумал и решил, соответственно, к ней съездить. Жена мне дала настрой боевой на эту поездку тоже. Блин, никак не... Ну, видать, такая судьба у Ани. Не могу я к ней ровным и спокойным приехать. Приеду заведенным. Соответственно, сейчас я поеду к ней. Спустя несколько поездок, надеюсь, жирных, может, одну жирную. Я живу на юго-западе, она на севере города. И мне придется пересечь весь город сейчас по всем местам, достопримечательностям. Поэтому сейчас я поеду к Насте, хотя уже к Насте, господи, да, к Насте сейчас за документами, потом к Ане. Вот бабы, да, сколько проблем создают. Это просто трэш какой-то. Не, ну с ними бывает кайфово, хорошо, да, но, блин, вот эти вот головники на ровном месте, это вообще пипец. Одна, сука, документы не может положить, другая там типа мстит мне с какими-то мужиками, там, что она там делает? Фазюкается там, я не знаю, что они там делали. Вот. Ну вот хочется им, хочется. Не могут они без какого-то движника непонятного. Не то, что мы мужики красавчики. Ладно. Сейчас я заберу документы. Как я орать на жену буду, я вам не покажу, потому что, ну, это не камильфо. Вот. Как буду вести разборки с Аней, обязательно покажу, потому что... Ну, потому что это же неправильно. Я ж по роже получил тогда, да? За типа что-то у меня там где-то какой-то флирт был. Ну, да, флирт был, да, но по факту я же никого не это... Ну, по крайней мере, свечку никто не держал. А тут ее запалили, как она лобызается с каким-то ухарем, а мне втирает там за любовь, чувство и все остальное. Молот справедливости в моей руке, она даст ей понять, что так делать не надо. Колодки скрипят, трэш. Поменял колодки, звук такой, как будто, я не знаю, звук кошмарный. Я делаю погромче музыку, чтобы он меня не отвлекал в процессе. Еду, не переключай канал. Попалась мне длинная поездка с каким-то нереальным коэффициентом. Надо развернуться мне. Тормоза скрипят вообще жестко. Просто жестко. 7 минут, 3 километра подачи, но зато прямо ехать в ту сторону. Поэтому я думаю, что я 7 минут все-таки проеду эти 3 километра. Как же скрипит. Ладно. Спокойно, не отвлекаемся. Все хорошо. Все прекрасно. Ты что, застрял-то? Едем на заказ. Заказ отменен. Прекрасно, блядь. Прекрасно. Жена проехалась на этой машине и сразу перестала мне фартить. Ну ладно, не будем отчаиваться. Проехал уже почти полгорода. И ни одного заказа так и не выполнил. Настя, что ты сделала с машиной? Да ты ведьма! Неужто приворожила мою ласточку? Не, ну это шутка, конечно, но в каждой шутке есть доля шутки. Заказов-то нет. Еду порожняком. Короче, вселенная нагуливает мне нужный настрой для общения с Аней. Как бы я ни хотел тихо, мирно и спокойно объяснить ей, что она не права, походу без эмоций тут не обойдешься. Чувствую. Но все включено у меня. Как... О! Пошла возня. Так. 4 минуты подача. 1 километр 200 метров. Фу! Вот как только нагнал на жену, сразу все пришло. Вот так вот. Связь. Может быть и нет тут связи. А может быть и есть тут связь.
вывод какой? Никогда не надо сдаваться. Надо биться до последнего. Вот и все. Оплата наличными на Кронверскую улицу. Мы чуть подвинемся, чтобы вторым рядом тут не стоять. О, мои. Привет. Я точно сел, да? Что? Точно сел? А какие варианты еще? Да нет никаких. На Кронверскую улицу поедем? Да, Горькская. Какая? Горькская. У вас написано Кронверская улица. А метро? Кронверская улица, ну это в центре здесь. Ну да, а метро какое там есть? Горьковская, Ну наверное. все, да. Да, Ну, да. Кронверская улица у меня. Кронверская улица, дом 5, да? Сейчас я посмотрю. Горькская, Болеете? Болеете? Плохо. Хотите открыть окно? Да. Открывайте. Ну, открывайте, открывайте. Можно много открыть. Кашляйте туда тогда, чтобы меня не заразить. Я думал, ты отсюда. $114 рублей. Всего доброго. Угу, счастливо, выздоравливайте. Спасибо большое. Угу, счастливо. Ну чё? 114 рублей. Прям ровно. И на чай впервые мне оставили какую-то болезнь. Накашлял он здесь мне. Какую, не знаю. Потом с вами поделюсь. Надо проветрить тачку срочно. Блять. ОРВИ на чай. Это круто. Так, ладно. Будем считать, что деньги не пахнут. О. Блять, туберкулез на чай. Прислала Аня мне сообщение, короче. Блин, ну и денек сегодня. Что у нее какой-то там семинар в центре. Что она на него едет, что мы давай там встретимся, короче, через там 2 часа. Прям как чувствует, что тучи сгущаются и пытается оттянуть это радостное событие. Короче, я закрыл по делам, поеду попью кофе. Чувствую, сегодня не мой день для работы. Мне надо закончить эту возню с Аней и потом уже выйти нормально на смену. Потому что сейчас у меня либо гости нашего города кашляют непонятно чем за 100 рублей, либо вот такая петрушка
с синдерюшкой, поэтому поеду я пить кофе и погуляю по нашему красивому городу. Поулыбаюсь встречным девчонкам. Надо мне, чувствую, чуть-чуть как бы сбить эту волну хиромантии какой-то. Ладно? Чё? Наконец-то моя дорогая Анна соблаговолила мне назначить время, в которое она, еще не зная того, получит премию Дарвина как самая выдающаяся самочка тысячелетия. Подъезжаю на место. Что ж такое? Друзья мои, да, я знаю, скрипит тачка вообще кошмарно. Уже 20 раз об этом сказал. Но ничего нельзя поделать. Пока колодки китайские не притрутся к моему французу японскому, ничего не произойдет. Так, чего, как мы тут паркуемся? Каким рядом? 5-м, 6-м, 8-м? В Питере началась какая-то адская жара. Я уже сказал, об этом говорил. Просто какое-то невероятное вообще. Что там природа думает, не ясно. Я весь влажный. Но главное, что внутри я горячий! Стал больше носить темные очки, чтобы те, кто пишут, хули ты глаза все время выпячиваешь, не сильно их раздражать. Но периодически мне снимать эти очки придется, поэтому уж простите меня, мои дорогие! Вот так вот. Ждем Аню. И нет, отвечая на вопросы, взял ли я с собой мешки для трупов, нет, не взял. Все, я надеюсь, пройдет гладко. Ну, плюс-минус.